Итак, здравствуйте, друзья! Мы опять на канале Америка глазами русских. Сегодня воскресенье, 30 декабря 2018 года. Решили с пацанами пожечь костер. Наложили тут немножко, приготовили дровишечек. Вот наши мальчики. Ну скажи что-нибудь хорошего. Привет! Привет! Мы находимся на заднем дворе нашего дома. Это вот самая простая такая штучка, которая есть для того, чтобы жарить мясо. Яйцо, или как ее там называют, просто вот место для шашлыка. Да, и мячик у нас есть. Бросай вон туда. Сейчас покажу как раз территорию. Это у нас за домом. Как сказал в Техасе, декабрь, но у нас зеленая травка. Почти как на футбольных полях некоторых футбольных клубов в России. Да, здесь мы играем с пацанами в мячик. Можем играть в какие-то другие игры. Да, тут все есть такое. Вообще задняя часть двора за домом — это то, где обычно можно что-то построить. Например, как у наших соседей. Вот там есть бассейн. Кто-то ставит какой-то хлам на задней части. Это вот достался от прежних жильцов еще. Какая-то антенна валяется. Но так довольно есть чисто порядок. Молодец, молодец. Отлично, отлично. Давай, давай. Подкладывай. Только не обожги ручки, аккуратнее. Но сегодня достаточно холодно, где-то примерно плюс 5 градусов, поэтому пацаны в шапках, в капюшонах. Но в то же время территория огорожена, можно побегать, но мячик далеко не убегает. Небольшой ветер есть, как там видите, флюгер слегка крутится, иногда бывают сильнее порывы. Вообще хочу сказать, что территория в США так устроена, что большая часть населения Америки живет в своих домах, пусть снимает или в своих собственных, но это, как мы сказали бы в России, частные дома. А тут, получается, в России все-таки большинство живут в квартирах и не могут так просто взять: а давай пойдем пожгем костерчик. Здесь это проще. Палка небольшая. Большая. Ничего, сгорит? Да, думаю, сгорит. Напополам, там где он разрывается, потом я его возьму. Ну ты когда говоришь, ты на меня смотри. Да, потом она сгорит, там напополам ее все туда кину и все. Понятно. Марк, а ты что делаешь? Расскажи, пожалуйста. Марик. Марик. Занят. Я могу это. Ты в огонь это кидаешь? Ну, молодцы. Я парку напополам хочу. Мне огонь не страшен. Огонь не страшен? А на самом деле надо бояться его. А я не боюсь. Можно обжечься. А я не боюсь. А можно веками, вечно смотреть на огонь, как он горит. Папулька. Костерчик. Запах очень приятный стоит здесь А у нас. мне не... От дровишек, от огня. Да, вот так мы можем позаниматься тут. Папа, моя парк уже черная начинает быть. Да, начинает чернеть. От огня, да? Да. От огня. Попрыгал. Огонь, наоборот, делает так, чтобы можно было согреться. Ты чувствуешь, как жар идет от него? Я туда. Ну да, отлично. Я руки грею. Да, погрей, только не обожги. Я глаза грею. Аккуратней с ресничками. Реснички могут сгореть быстро. А почему реснички могут быстро сгореть? Ну, потому что они тоненькие, маленькие, это волосики. Ты погрел волосики. Погрел волосики, ну будь аккуратнее. Думаю, хватит дровишек. Пока, наверное, хватит, пусть горят. Давай, а то огня не хватит, чтобы вот это толстое колено, да? Да. Еще вот эту большую я кину. Ну, Да, хорошо все горит. Отлично. Но можно еще немножко подкинуть. давай будем кидать. Но не кидать буквально, а подкладывать. Подкладывать.
Ну-ка, Марик, покажи, что умеешь. Ты зачем в камеру? Давай, пас мне. Давай поиграем. Давай. Ну-ка. О. Еще. Так, аккуратнее. Итак, начинается футбольный матч. Сейчас побегу к деткам. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Для вас это несложно, а мне будет очень приятно. И оставляйте вопросы в комментариях. Спасибо.